Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях депутат областного совета Сергей Федорович Кальцев. Здравствуйте. Добрый день. Сергей Федорович, вы как депутат областного совета вот ну, по моему мнению, по мнению избирателей пользуетесь достаточно высоким авторитетом. Вот как вам удалось достигнуть этого авторитета? Авторитет, как бы такое слово интересное. Я думаю, что это, наверное, какой-то кредит доверия в данной ситуации, который дает мне возможность работать, потому что когда ты помогаешь непосредственно жителям, появляется определенное удовлетворение от работы. Получается так, что я регулярно провожу приемы, регулярно встречаюсь с людьми, и вот мы посмотрели процент решения вопросов, около 60%. Поэтому чем больше вопросов стараюсь решать, тем больше людей к тебе обращаются. И очень часто э, депутаты, люди идут как в последнюю инстанцию, когда э, прошли все круги. Я так говорю это э, для себя Ада, когда были так и есть. в Наша администрации, ада. когда были в Прежа, в Жеке, в других коммунальных службах. И казалось бы простой вопрос, а он не решается. Я вот иногда привожу пример. Это как э, двери нашего центрального автовокзала, которые всегда закрыты. Вот уже более 10 лет по памяти. И люди идут в обход здания, идут с детьми, несут сумки. <coughs> решение простое. Открой дверь. Открой дверь, она для этого, в общем-то, и существует. Значит, принять его некое то решение. Профессионал, профессионал. Да, поэтому многие вопросы, на удивление, удается решать. Поэтому где-то нет системного подхода к решению вопросов, где-то определенная безответственность, безхозяйственность. Поэтому если депутат социально ответственный, то он старается решать достаточно много вопросов. Ну хорошо, 60% вопросов вы решаете. Означает ли это, что 40% вопросов, которые вы не решили, и 40% избирателей, так сказать, относятся к вам э, с недоверием, с негативом? Или вы объясняете в объективности э, невозможность решить этот вопрос? Здесь надо понимать одну простую вещь. <coughs> Уровень возможностей депутата областного совета. Все, что касается работы э, местных служб, мы стараемся по возможности решать. Но нужно понимать, что есть разные вопросы. Потому что большинство вопросов все-таки упирается в финансирование. А дефицит бюджетных средств – это бич нашей Украины. Это проблема номер один. Поэтому те вопросы, которые не требуют серьезных финансовых затрат, по возможности решаются оперативно. То, что требует распределения, в том числе и через бюджет, иногда решаем в этом году. Если очень серьезные вопросы, то переносим на следующий год. И таким образом стараемся решать вопросы. Ну, надо, я для примера приведу простой пример. Девятиэтажка на 100 квартир на вскидку Капитальный ремонт этого дома около миллиона гривен. Чтобы мы понимали, какими цифрами мы оперируем. Конечно, очень сложно этот вопрос решить в течение месяца. Но тем не менее, <соспорядок> многие вопросы нам удается решить. В том числе и такие. Но они не решаются в течение месяца. До своего отчета вы избрали такую не совсем обычную форму встречи во дворах. Чем это можно объяснить? Они более эффективны или отсутствием помещений? Считаю, что задача депутата любого уровня не только проводить приемы, иногда присутствовать на телевидении, в газетах, но и в первую очередь встречаться с избирателями во дворах. Потому что когда ты приходишь во двор и собирается 50, 60, 80, иногда даже и 100 человек, и ты чувствуешь эту обстановку, и тебе задают вопросы, я так говорю, за всю советскую сознательную жизнь 1917 года. Ты очень хорошо чувствуешь все эти моменты. Люди к тебе оперируют как к руководителю Прежа. Но, с другой стороны, я всего лишь депутат областного совета. И сфера моих возможностей и функций – это проконтролировать, если Прежа не исполняет ту или иную работу, обратить на это внимание. Вот. Попросить при случае прежа или чиновника из районной администрации, чтобы они уделили должное внимание этому вопросу. И я же уже говорил, ряд вопросов удается решить. То есть нет, с моей точки зрения, достаточно системного подхода к решению проблем жилищно-коммунального хозяйства, к решению проблем благоустройства территории. Наиболее часто какие вопросы задают люди? Скажу, что на удивление. Если говорить о встречах в этом году, подавляющее большинство вопросов касается благоустройства территории, жилищно-коммунальных вопросов. Ну и третий вопрос, блок, можно сказать, вопрос – это бродячие собаки. По нему можно сказать отдельно, что есть понимание со стороны мэра, есть понимание со стороны депутатского корпуса, выделены средства на строительство питомника, и, пользуясь случаем, я могу сказать, что этот вопрос решится. То есть он уже решается, потому что еще буквально полгода хватит назад. Хватит этого питомника для всех наших бродячих собак? Ну, есть э, представители, чиновники в районной администрации, которые, наверное, рассчитывали, э, насколько собак рассчитывали. Ну, я до... понимаю, там до двух тысяч собак, а по статистике, опять же, таки, тут можно спорить или сомневаться. У нас собак бродячих до 20 тысяч. В данной ситуации лучше начинать и не, делать, согласен. чем вообще ничего не делать. Поэтому первый шаг сделан. Но ну, надо понимать, что кроме питомника, на который выделено из средств областного и городского бюджета около 5 миллионов гривен, есть масса других вопросов. Есть детские площадки, вернее места, на которых нет детских площадок, и их надо устанавливать. Вот мы решили, этот вопрос начали решать достаточно системно. В Ленинском, Заводском районе будет установлено в этом году по 15-18 по площадок. Ну И во всех районах Запорожья в этом году системно будут устанавливаться площадки. Более того, есть программа, есть бюджетирование, то есть есть финансирование, есть средства в бюджете. Вот это самое главное. Второй вопрос очень серьезный. Освещение. После того, как в феврале 2011 года я провел первый прием, и провожу их регулярно и в Ленинском, и в Заводском районе. Ко мне он, очень много жителей обращалось с вопросами э, следующего характера. Э, улицы до сих пор не освещены. Думайтесь. Город Запорожье. Крупнейший индустриальный Депровь промышленный центр. Да? Электроэнергию девать некуда. В двух районах не освещены 103 улицы. Это второе направление, которому я сейчас уделяю внимание и над этим работаю. Задача поставлена в 2012, максимум в 2014 году закончить, в 2012 году начать освещение, в 2014 году закончить. Но 103 улицы это не 1 миллион гривен. То есть это достаточно серьезная программа. Но э, и э, третий блок э, ⁇ это внутриквартальные дороги. 20, 30, 40 лет тому назад сдали дом в эксплуатацию, и туда больше не ступала нога. Ни ремонтника, ни дорожной техники не было. Мы начали решать эти вопросы. В этом году выделено 5 миллионов гривен по 714 тысяч гривен в каждой из районов города. И сотни внутриквартальных дорог в этом году в городе Запорожье, в нашем городе родном, будут отремонтированы. Это первый шаг. Стоимость этой программы около 70 миллионов гривен. Конечно, невозможно в течение одного года решить этот вопрос, если до этого вопрос не решался десятилетиями. Но мы определили для себя основные направления. Есть позиция мэра, депутатского корпуса, есть общее понимание того, что этот вопрос надо решать. Поэтому вот поблочно мы идем и решаем эти вопросы. Я еще в, э, в феврале э, того года, после первого приема, приема предложил нашим главам районных администраций э, создать программу социально-культурного развития районов. Это не делалось ни в годы советской власти, ни э, вот в эти прошедшие два десятилетия. И мы в этих программах изложили... Созданы весь, такие программы? Весь. Они созданы, они очень тяжело нам давались. Они в феврале, в марте мы начали над этим работать. И только в ноябре, в декабре 2011 года мы сделали эти программы. В них изложены сотни и тысячи вопросов, проблем, которые, требуют, требуют, которые да. требуют решения. И сегодня эти программы, явля, программы являются э, ориентиром э, для распределения бюджетных средств по решению этих вопросов, с учетом дефицита. То есть легче работать и глава мэрии администрации, и в мэрии, я думаю, не легче, потому что мы эти программы передали мэру. И есть общее понимание, что в первую очередь делать. Поэтому, когда есть план, ну, любое мероприятие начинается с плана. Правильно? Когда есть план, мы уже знаем, что делать. Сложно решить все в течение одного года, более того, нереально. Но при нормальном системном подходе и планировании мы четко определили для себя блоки проблем и вопросов, которые мы будем решать. Вы собрались выдвигаться в депутаты народные да, представляющие созыва. Это так? Да. Я принял такое решение и буду баллотироваться кандидатом, депутата Верховной Рады по мажоритарному округу, который входят Ленинский и Заводский район. Ну, районы. там, где вы сейчас занимаетесь депутатской деятельностью депутата областного совета. Что послужило толчком? Неудовлетворенность возможности депутата областного совета? Или вот тот опыт, который вы приобрели, будучи депутатом Верховной Рады? Двумя словами сложно сказать, а не двумя, какие не мотивы и рассказали. причины были для этого. Скажу, что... Но и личное убеждение. Каждый человек должен дать обществу больше, чем он сможет потребить. Только в этом случае общество будет развиваться. Иначе мы просто вернемся к первобытному общинному устрою. Я, в принципе, свои личные вопросы для себя давным-давно решил. Поэтому у меня есть потенциал, у меня есть возможность, у меня есть энергия, у меня есть опыт. Я хочу работать не только на себя родного, на свою семью, но и на благо того города, в котором я живу, который мне близок интересами которого я живу, и теми тысячами вопросов, которые э, до сих пор не решены, потому что есть уровень возможностей депутата городского совета, областного совета и, соответственно, Верховной Рады. У нас масса вопросов, у нас более 1200 семей, которые не переселены из бараков заводского района. Еще вы занимались еще будущим депутатом Верховной Рады? Да, в 2006 7 году, когда я был депутатом Верховной Рады, мне тогда еще народные депутаты Горлов и Сухой Руслан Михайлович передали котлован второго здания и фундамент первого здания. И сказали, Сергей Федорович, строй. Ну как строй? Вопрос в том, что 85% финансирования взяло на себя государство. И только 15% городской бюджет. И мне приходилось бегать по десяткам кабинетов э, разного уровня и министров, и вице-премьеров, для того, чтобы эти два дома все-таки достроить. Мы достроили. И в 2008 году сюда приезжал э, тогда еще э, Рыбак Владимир Васильевич, вице-премьер правительства Виктора Федоровича Януковича. И мы сдавали дом, который единственный был построен на всю Украину за средства городского и государственного бюджета. Конечно, я ощутил огромный э, прилив энергии и удовольствия от, от сделанной работы. Но никто не знает, сколько времени, сил, нервов, здоровья пришлось потратить, чтобы эти деньги принести на территорию э, города Запорожья, чтобы их могли освоить строители и выстроить эти два дома. В э, мае этого э, года мы, э, конце мая, начале июня, мы... Э, переселили еще 58 семей это мы уже в Ленинский да? да уже в Ленинский район но там была ситуация э, такая Владимир вот. Федорович Кальцев будущий тогда секретарем городского совета э, ему удалось выбить для города 28 миллионов гривен и задача стояла освоить эти средства был единственный вариант года. купить да, готовые забрали квартиры денег. это был декабрь месяц я помню да это. и э, город выделил около 3 миллионов гривен на капитальный ремонт вот за это время были отремонтированы квартиры, и мы вручили ордера 58 семь. То есть около 157 переселены. Более 1200 требуют переселения. Я, когда был депутатом в 2006 году, мы создали программу переселения, но в 2007 году Верховная Рада была распущена, больше никто этим вопросом не занимался и как бы он был пущен на самотек. В том году, после того, как начал заниматься опять проблемами Ленинского и Заводского района, встречался с мэром, им были даны определенные распоряжения, и 4,5 месяца готовилась эта программа на 2012-2017 на год. Сегодня одна есть, за это время очень усложнилась процедура, и теперь эти вопросы решаются в области. А в конечном итоге должно быть распоряжение Кабинета министров, отдельной строкой финансирования этой программы. То есть очень сложный процесс, нужно очень серьезное лоббирование этого вопроса, потому что проблема с строительством нового жилья э, – это проблема всей страны. Ну, надо отдать должное э, правительством Виктором Федоровичем Януковичем этот вопрос э, контролируется, более того, финансируется. Мы знаем, что есть программа «Доступное жилье». Э, там э, Человек может в, в, оплатить э, первый взнос из расчета 20, 25% и э, брать э, остальные средства под э, годовой процент 3%, то есть достаточно небольшой. То есть правительство идет навстречу ну, э, и поставлена задача в течение 10 лет решить эти квартирные вопросы. Но они решаются очень сложно, потому что затраты на строительство, они, наверное, самые дорогие для государства. Но тем не менее, есть воля, есть понимание, и вот мы этой дорогой движемся. Чем вы собираетесь заниматься в новом парламенте, если будете избраны? И второе, 1200, ну там меньше, сейчас, не 1200, 1100 человек, которые без квартир, вы собираетесь им помогать? В шестом-седьмом году я работал в бюджетном комитете Верховной Ради, был зам главы подкомитета по изучению влияния законопроектов на бюджет. Интересно было работать. Потому что вопросы были государственного уровня, была возможность профессионального роста, я это максимально использовал, и мне определенные и понятны некоторые процессы, которые происходят в нашем государстве, не только в Украине, но и, и за ее пределами. Есть понимание, что и как делать, для того, чтобы наше государство было не объектом, а субъектом чтобы это было то государство, с которым все считали, чтобы оно было свободным, сильным, независимым, чтобы мы со всеми вели равноправные партнерские отношения и в социальной, и в экономической сфере, и в политике. Но ну, это как бы в заголе. Я хотел бы работать по-прежнему в бюджетном комитете. Бюджетный комитет ⁇ это комитет, в который практически сходятся все вопросы. Все вопросы, связанные с управлением государством, с бюджетированием многих социальных экономических программ. Поэтому вижу себя и дальше, работая в этом комитете. Конечно, при этом появляется возможность лоббировать интересы нашего Запорожского края, который сегодня, считаю, обделен более чем какая-либо другая область. Но на это есть определенная причина. Чего не хватает нынешнего состава депутатов города, области и Верховной Рады вот, Запорожском. Понимание. Или это все нормальная если, команда? Если говорить о, защитах, о защите интересов нашей Запорожской области, я думаю, нет, наверное, такого строгого, продуманного, четкого плана действий и взаимодействия. Губернатор Александр Николаевич Пиклушенко сегодня делает все для того, чтобы объединить депутатский корпус всех уровней, мэров городов, районные советы, районные администрации, потому что мы все прекрасно понимаем, в одной команде вопросы решаются намного легче и эффективнее. Я думаю, что Верховная Рада следующего созыва, которая будет представлена девятью мажоритарщиками минимум от запорожской области, она будет работать более эффективно. Потому что, с моей точки зрения, депутат-мажоритарщик в первую очередь должен быть не политиком, он должен быть хозяйственником. То есть человек, который должен решать и защищать интересы своей территории, своего округа. Вот это основная задача мажоритарщика. Да, есть вопросы государственного уровня, есть партийные списки, есть депутаты, которые заходят по партийным спискам. Конечно, мы все голосуем, в том числе и решая эти вопросы. Но если на территории есть конкретный человек, который за нее отвечает, появляется возможность спросить за работу проделанную. И если этот депутат социально ответственный человек, конечно, он будет работать на интересы территории. У нас есть такие примеры, э, их достаточно много, но я думаю, что с учетом того, что на территории области <coughs> есть и много округов, за которыми вообще нет, никто не закреплен. Это может быть порочность партийной системы нет депутатов, поэтому интересы области, к сожалению, недостаточно эффективно лоббируются. А в чем интересы области заключаются, на ваш взгляд? Что должны лоббировать этих депутатов-мажоритарщиков? Не получится, что каждый будет лоббировать интересы своего. Ну, барана будет Бердянский район лоббировать, <coughs> Пшенка будет там, Приморск с Токмаком, Кальция будет Ленинский заводским. Ну, на это есть губернатор, который, используя ресурсы каждого из народных депутатов, тем не менее старается сделать так, чтобы все регионы и районы Запорожской области достаточно равномерно развивались. То есть есть руководитель области. <кười> <кười> а задача депутатов, конечно, эффективно работать, решая вопросы территории. Это нормально. Поэтому чем эффективнее они будут работать, тем больше средств зайдет на территории области. Надо дать должное Александру Николаевичу Пикушенко. удалось в этом году трижды увеличить поступление субвенций, дотаций в, в, бюджет области. Но, к сожалению, эти суммы э, малы для того, чтобы решать массу вопросов и проблем, которые не решались десятилетиями, годами. Но я думаю, что объединение э, вот всей этой команды, которая э, сформируется после 28 октября, даст возможность э, нашей области, которая является третьей, максимум четвертой, по потенциалу своему промышленному, и все-таки не пасти задних, а быть достойно представленной в Запорожье. Команда должна отстаивать интересы области, и, соответственно, финансирование области должно быть на соответствующем уровне. Если мы третья, четвертая по потенциалу, тогда, пожалуйста, дайте возможность области и жить. Третья, четвертая, да, по... А кто должен это сделать? Ведь, насколько я понимаю, вы согласны с тем, что сегодня распределение бюджетных средств, ну, не совсем адекватно взносу или потребностям, или значениях. Ну, можно оперировать цифрами, вы правы. Запорожье, Запорожская область э, отдает государственный бюджет более 12 миллиардов гривен, <coughs> получает около 8 миллиардов гривен. Смотрите, 4 миллиарда гривен. Да? В 2004 году, может быть, не совсем корректно сравнивать 4 и 2012 год, но тем не менее, в 2004 году стоимость мостов запорожских была на уровне 1 миллиард 700 миллионов гривен. Сегодня стоимость мостов около 5 миллиардов гривен. То есть если эти средства оставались бы в нашей области, максимум за год мы бы эти мосты там с лишним построили. Поэтому есть области, которые дотационные, которые больше потребляют, чем зарабатывают. С точки зрения государственных интересов, конечно, нужно поступать таким образом, чтобы финансировались достаточно равномерно все области Украины. Но области, которые зарабатывают, лишаются определенных стимулов. Сколько ты не заработаешь, у тебя все равно определенную часть заберут. Я считаю, что механизм распределения средств, который сегодня есть, он недостаточно эффективен. То есть он не защищает интересы областей. Правительство, президент, все делает для того, чтобы выровнять э, из, э, все эти э, показатели экономические, и сделать так, чтобы больше средств все-таки осталось на территории областей. Но это процесс, который растянут во времени. Невозможно макроэкономические показатели поменять в течение одного года. То есть на это требуется определенное время. Поэтому э, движение есть, но мы, как представители области, хотим больше. Сергей там вот мелькнула такая информация, что в, администра... Даже я бы по справедливости. В администрации президента рассматривают возможность замены НДС на налог с продаж. Как мы знаем в Штатах, территория торгует, имеет свой местный налог, там 9%, где 10%, и остается на территории. Как вы к этому относитесь? Если пополнение местного бюджета за счет проданного товара. Проблема Украины в том, что, несмотря на то, что силовые структуры и налоговая инспекция работают, может быть, в определенной степени более чем эффективно, тем не менее достаточно большой, большой объем средств, товаров, работ, услуг. До 40% в тени. До 40%, да. По разной статистике до 40% проходит мимо мимо государственного бюджета то есть это те налоги которые они попадают это те пенсии которые недоначисляются это те программы социальные которые недовыполняются я думаю что если бы э, эти все средства были бы учтены в бюджете в бюджете ну минимум пенсии увеличились бы минимально и все остальные в полтора в два раза это просто сумасшедшая сумма и э, можно понять отдельного человека который может быть чем то не удовлетворен и не платит налоги но с точки зрения государства может быть, это и не популярные меры, но они будут достаточно эффективные. Есть простые базовые вещи: есть оборот, да, там доход, есть э, те 2,5%, которые предприятие должно заплатить. Здесь все ясно и все понятно. Я, в принципе, поддерживаю. Потому что налоги должны быть такие, чтобы они были всем четкие, ясны и понятные. У нас есть налог на добавленную стоимость. То есть более чем коррумпированный налог. Никто не знает, налог. куда он идет. С, него с одной стороны, государство должно зарабатывать. С другой стороны, нет достаточно той эффективности, когда бы оно зарабатывало бы эти средства. Так как по логике он должен был работать. И умнеют все. И предприниматели. И бизнес крупный. А бизнес крупный будет платить ровно столько, сколько он будет, захочет здесь платить. Потому что транснациональные корпорации спокойно уходят э, и достаточно Если толерантно продаж, и в правовом поле от налогообложения. Поэтому и я поддерживаю и Николая Яновича Азарова, и нашего президента в том, что нужно вводить понятные, прозрачные, ясные налоги. Они дадут возможность гарантированно платить бюджет столько сколько нужно для того, чтобы могла а, работать эффективная экономика, б, выполняли социальная программа. Игорь не хлебом единым жив человек. В Запорожье есть святыни, запорожский дуб, и вы выступили одним из инициаторов создания православной школы возле дуба. На каком этапе проекта и что вас на это побудило? Мне импонирует, что руководитель школы Спас Александр Леонтьевич Притула, достаточно молодой человек, но он делает все для того, чтобы молодежь, которая во многом иногда предоставлена сама себе, не была под влиянием улицы. То есть спас это серьезное физическое и не только, но и духовное воспитание наших детей. Он возродил старые боевые казацкие искусства. Мы с ним неоднократно встречались, общаемся, мы с ним хорошие товарищи. И мне очень импонирует то, что он этим вопросом, он и его команда единомышленников этим вопросом занимается. Потому что спасом сегодня занимается вот 5000 детей по Украине. Из них 1000 в Запорожской области и 500 в городе Запорожье. Глубоко уверен в том, что это те дети, которые убережены от влияния улицы. Потому что он не просто воспитывает физически здоровых ребят, но и идейных. 19 августа на Яблочный Спас мы планируем э, совместно заложить первый камень э, в строительство э, православной казахской школы. Она будет небольшая на 30 детей, и мы ее планируем в октябре, максимум в ноябре, в ноябре построить. Будет сделано в виде там, э, такой старой и, украинской. Время, наше, к сожалению, подошло к концу. Спасибо за интересную беседу. Напоминаю, у нас в гостях был депутат областного совета Сергей Федорович Кальцев. Спасибо всем и до свидания. Спасибо.